Все. И небольшую поездочку. Я думаю. Очень приятно, очень хорошо, уверенно. Дураки проходят. Прелестно. Ну, Сань, как впечатление? Впечатление отличное, снегоход хороший, очень управляемый, проходимость хорошая. В целом практичный, надежный, верный помощник рыбалки. Я так считаю. Широкая гусеница, высокая, не дает закапываться. Давай, Поэтому давай. берем, покупаем. Я поехал. Пробуем, дальше. Проедем. Сань!